Что там, бед? как дела? <laughs> Здоров, служивый. А ты где службу, Здорово. братную несешь? Вот где служу. Военная разведка. почему ты его носишь не на Кителе? Да, это просто, это просто шеврон лежит. <laughs> а, просто шеврон китель лежит. Вот он. вот он, Китель, бро. Да, есть. Понял. Понял. Нормально, нормально. Живые, а у живых все хорошо, как говорится. Ну и хорошо А ты сам откуда? Да. Я сам с Ростова На Дону который или который великий? Который на Дону Так мы с тобой соседи, воин А да, вы откуда? Город-герой Белгород Белгород? Ну да, недалеко Недалеко, ну, соседние, соседи же просто Просто соседи Ну пусть будет так Ты где-то в казарме или на СВО? Не, не, не в казарме Нет, я в Крыму сейчас Крым охраняем. Ты Росгвардия, что ли? Нет, мы усиление. Разведка в усиление? Что за бред? Да. Почему бред? Все, и десантники, и все, тут и пехота, тут все, все, что можно тут. А что? А если есть пехот... есть какая-то информация, что они собираются на Крым двигаться? Нет, нету никакой информации. Есть просто информация о том, что мы должны охранять воздух, пэки, потому что дроны наводные, которые... Так ты ПВОшник? А? Ты ПВОшник? Нет, я не ПВОшник. Я, мы просто пехота охраняем, э, блядь, сухопу... Я понял. Воздух. Я понял тебя. Я тебя понял. Ты, ты сейчас на контракте? Нет, у меня на срочке. Ты срочник? Сколько ж тебе лет? Я думал, ты постарше. Не, и мне девятнадцать. Девятнадцать. А откуда призвали? Я служил сначала за границей в Южной Осетии, в Схенвале, потом служил во Владикавказе, потом служил в Чечне на подготовке две недели был, да. потом служил в Крыму в Кукушкино, сейчас в Крыму и в Евпатории. А родом откуда еще раз? Родом с Ростова на Дону. И есть родом с Ростова, да? Да, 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 да. Просто сейчас в армии нахожусь. А почему ты осетию называешь за границей? Ну, потому что как бы мы таможню проходим перед тем, как туда попасть. Ну, это же формальность все равно. Ну, все верно. как? Ну, за границей. Считается за границей. Вас там выпускали в город, когда службу в сети несли? Нет, нет, на присягу тоже не выпускали. Серьезно, все время в располаге? Да, ну, на базе можно было. Там база большая была, 4-я гвардейская военная база. Там mm. по базе можно было погулять и все, ничего больше. Да, не весело. И долго ты там проторчал. Там 4 месяца прослужил в военной разведки. Потом меня перевели во Владикавказ. Сейчас во Владикавказе вообще числюсь. А так как это командировка в Крыму. Ну, это ГРУ, да? Подразделение. Это нет, это просто военная, военная разведка, это не ГРУ. Военная разведка части? Ну, разведрота? Да, да, да. Да, нет, это спецназ ГРУ только. Я понял тебя, пацан. Зовут-то тебя как Меня Савелий зовут, вас Степан Андреевич. Все, буду знать. Степан Андреевич. А ГРУ только спецназ, нет? Не, не, не. Есть различные подразделения главного разведывательного управления, в том числе и пятое отделение, это спецназ, да. Пятое отделение ГРУ, это спецназ. А ты, ну, военное просто подразделение, рота, разведрота, да? Да, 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 да. РР, радиоэлектронная разведка. Угу справляетесь вы там с рапками. Да, ё мое что-то справляться, конечно. Перехватываете достаточно много? Нет, ПВО перехватывает достаточно много. А глушите? Нет, у нас только связь глушит, мы ничего не глушим. Ага, я понял. То есть вы просто охраной занимаетесь, функция охраны. Ну да, воздуха и воды, потому что пеки могут же на водные дроны. Хотел бы в другое подразделение перевестись? Сами... Нет, это элита. Разведка это элита. Ну, разведка это элита, но, скажем, спецназ ГРУ это более престижная служба. Ну, базара нет, да. Ну, не хотел бы, в, в десантником не хотел бы быть. Вот у нас были, у нас в учебке были 6 месяцев, и к нам приезжали десантники. И у них был флаг, э э, военная разведка, именно этот, ВДВ. Ну, понятно, ВДВ летучая, нет, нет, летучая мышь да, нет, ну, спецназ, не знаю, может быть, и хотел бы, а так ВДВшником не хотел бы стать. Ск Знаете? Сколько тебе еще служить? Пять месяцев. Пять месяцев срочно? контракт подпишешь? Нет. Ну, чего нет? Хороший опыт. Да, да ну, хороший опыт. Уехать на за ленту. Ну, за ленту, конечно. Родину же надо защищать кому-то. А у тебя, смотри, какие навыки. Ну, тоже верно. Кто же будет защищать родину? Ничего, потом, если не получится, на гражданке можно будет поехать и подписать контракт. В У тебя образование какое-нибудь есть? Конечно. Я в школе отучился 9, 9 классов, и потом. месяцев. Ну, потом в классе в этом, в техникуме отучился 3 года. А на Мастер европейских машин. Мастер европейских машин. Европейских машин, что это за специальность такая? Ну, грузови грузовики чиним. А, вот так вот. Манс, вот это вот все. Я тебя понял. Так это тоже нужно. Ну что, ж, время батя обслужил. Не, спасибо. Не хочешь, да? Неинтересно. да. Как думаешь, как у вас настроение в подразделении? Да, пойдет. Тут у нас, я тут, ну, тут не только одна разведка, тут и десантники у нас есть, и вот пацаны с учебок поприезжали, но они тут связисты есть, много есть танкисты. Тих, все тих, тих, есть. Те, кто, те, кто за ленточку ходят, с вами служат. Да, вот у нас э, сержант тут есть. Э, он в Сирии был 3 года, в, знаете, в был 2 года. У -у -у. Молодец. Вот, нормально. Молодец. Ну, но он юный тоже, ему 26 лет только. Ну, уже, наверное, сразу после срочки подписал. Он учился сначала, где-то потом его числили. Он пошел в армию, подписал и все, и, во и воевал. Угу. А Он здоров, жил здоров короче. Что, коров? Я говорю, Жив здоров А, жив-здоров, господи. Я такое услышал, что на его бане. Честно. Но ну, приезжай, закончишь срочку, приезжай. У нас в Белгороде, кстати говоря, неплохие деньги выплачивают за подписание контракта. Не самые да большие, не знаю. самые большие в стране, но мы на втором почетном месте. А на первом месте Краснодар, да? Нет, сейчас уже с 1 февраля будет Саратовская область. Фигеть. Пока еще мы, Фигеть. пока еще мы. 3200 пока еще нигде не платят. А, а вы военный? Да, ну я юрист в военкомате, ну да, формально я военный. А. Да по разговору, по вашей грамматике, гра грамотности можно понять ну, сразу. Ну, подполковник, вооруженных сил Российской Федерации, воен-юрист. Воен Ничего круто. Не за уж тебя. Приезжай, подпишем. Оформим все как надо. Все по уму сделаем. А вот, допустим, плюс-минус. Вот, допустим, если я подписываю контракт, через сколько я уезжаю за ленту? Ну, с твоей подготовкой быстро поедешь, не переживай. Нет, там, когда за границей служил я в Южной Сети, там вообще было прям жестко, там была прям дисциплина. У меня не было телефона, у меня даже этого кнопочного не было телефона. Ну вот я дисциплина. понимаю, безусловно, безусловно. Вот там служил, прям там было и, и стрельбы и ночные и дневные, потом э, маршрутки бегали, да много чего делали. Вот и потом нам сказали, таких крепких ребят надо туда э, на Крым. Ну искали есть желающие, мы поднялись. У меня брат родной со мной тут служит. С вот, тобой вместе? Он... Да. Старший или двойняшки. Я... А, двойняшки? Мы двойняшки, я на 5 минут старше его. На 5 минут. Да. И, короче, вот мы поехали сюда двоем. Так двоем вдвоем ко мне приезжайте. Где вы сейчас в Крыму, хлопцы? Евпаторе. Это Западный Крым. Северо-западный. Да. Да, да. Как там море замерзает сейчас? Нет, нет, да снег всю ночь шел, но он, он, он вообще не ложился, ну тут жарко, так. ну плюс один, ну никак у нас в Ростове, там минус 25 зимой. А вы туда ближе к САКам или ближе к Севастополю? Мы ближе к САКам, вот от нас САКи 12 километров. На север, да? Да, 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 да. да. Ну запиши да. мне, э, запиши мой номер в Белгороде. Давайте, За, давайте. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич.

Я понял. И оставляй свой номер. О, давайте, да, я вам свой сейчас напишу сюда. Я... А, я могу вам продиктовать? Да можешь и продиктовать, сейчас я возьму. У меня тут есть чистые формулярчики. Ага, давай. 8951 820 2730 2730 Хороший у вас командира, судя по всему, Савелий. План, ничего. Ну сейчас просто хорошие командиры а где Ну это ну, себя... да он у себя я не знаю тихо дебил я понял ладно всего хорошего я записал ваш номер Давай давай я вам напишу друзья если кому цікаво, интересно и если кто-то из наших э, ракетных войск 12, 12 километров на Південь пивденецак Евпатория